used to be poor, knowing that's how we've been raised. Society is getting heavy, I can feel the weight. The pressure of success is like 100 million pounds of shit. Всем хай, с вами я, как всегда, Огненная Пуля и мой брат Рой Рамельс. Мы сегодня едем на рыбалочку. Даня, стой где-то там. Стой, я потерял его. Мы уже начали ехать, правда, без вас. А вот тут мне написано, знаете как? Разгадайте. Огненная Пуля. За мной есть. Алло, вот куда поехал? Ну, а ты же туда ехал. Вот туда я еду. Да не тут. А, ну да, правда. Давай, поехали. Но ты не знаешь место, куда мы едем. Ну да, хотя ты выбрал. Нифига тебе дифтон. Круто. Да. А место не догонишь. Вот тут у нас карьер. Песочник. Да. Мы потом, может, туда устроимся работать, да? Да. Я лечу уже на УАЗик 120. А Ты я... как там? Я уже забыл смотреть. Ну, там спидометр есть. Ну, ты 120 тоже не видишь. Так, по витам. Ну, так, сюда. А, нет. Вот сюда, да. Видишь, какое море? Искупаться можно. Не, мы рыбалку. А тормози. Удочки с меня, да? Ну, удочки у меня есть. Приколька у меня. Тормози. Да, я уже... Хорошо, что не взял удочки. Да? Я бы взял. Куда вы? Ты где? Я сзади. Тормози! У меня же хороший тормоза. Ты что? Ты чё? Ты резко падаешь? У меня тормоза плохие. Погнали. Вперед? Нет, останавливайся. Да не так. Короче, вот так ставим машину. Давай наверх, давай. Чтоб машину никому не помешать, поставим куда-нибудь. Вот сюда поставь, вот сюда. Сюда, погнали. Я сейчас выключу этот, а то, чтобы... Ну, ты понял, да? Ой, ты движок выключил давно. Это пацаны. Постоянно эта фигня лезет куда попала. Что делать? Короче, останавливаю запись. Просто ставь на этот. Не удали. Так, пацаны. Сейчас Мы вернулись. Да, Пик-пик. вернулись. Пик-пик. Так, багажник надо закрыть. Номера прикольные. Рса. Кого? У меня. Так, а где тачка? О, прикольно. Ты на там, Нива. Ой, ёпт. Удочки. Я Держи, я тебя давай. возле этого кину. Возле Давай, машины всё. удочку. Пик. Все, взял. Шик. Ловись, рыбка большая. Я покупаю, скупнусь. О, водичка просто супер. О, рыбки клюют меня за ногу, прикинь. Нормально. Машину скупнем, по-моему. Опача. Чего там? Ничего. Поймалась? А у меня... Подожди. О, поймал рыбу руками, прикинь. Пик-пик. Сом. У меня сом, да? У меня сом. А, у тебя? Да. А я думал, у меня сом. Ну, похоже, да, на сом у меня. Так, давай. Шик. Что ждем? Опа, карась. Смотри, карась. Где? Вот он. О, красавчик. О, еще один карасик. А, нет. Да, у меня карасик. Шик. Что это плывет там? Что там плывет? Ты не видишь сюда? Какой-то плавник, что ли? Ой, сука, валим. Валим. Похрен на удочки, валим. Даня, Я взял удочку хотя бы одну. Мою возьми тоже быстрее, пожалуйста. Все. Быстрее в машине садись. Она выпрыгивает, ё-моё, что делать? Она выпрыгивает. Это акула! Я знаю, что это акула. Ё-моё, что делать? Валим! А вот и зубастая акула. Она тебя топит? Как сумасшедший, ладно. Не подрезай меня. Ё-моё, я боюсь очень.
Ё-моё, я врезался. Ай, меня... Хоп. Вытащил. Ой, мой гад, что там с тобой? Выплывай! Выплыл. Что с тачками акулы их жрет, смотри. Где Сейчас моя видел. машина вообще? И где моя? Ой, сука, весь кот постревали. Там КамАЗ. КамАЗ, иди сюда. КамАЗ. Так, давай я нырну за свою машину, может, в момент. А там же этот, нафига, там же, знаешь что? У нее гидроудар, не надо. У нее гидроудар. Не случился? Ё-моё, у меня, наверное, случился. Выиграли. Капец, она. Я просто... Капец, она. Тоже нету гидроудара. Капец, она близко была. Поехали. Поехали домой. Не буду больше холода. Ты хоть рыбу взял нашу? Вот заря у меня в багажнике. Все твои взял. Я валю. Я больше никогда не поеду. Ой, ребят, спасибо за просмотр. У нас ужасная была рыбалочка. Хотя, наверное, гидроудар все равно случится только потом, да? Ну, еще у нас будет серия по как мы водим. Гидроудар. Нет, песок. У меня сломался он. Машина затормозила. Ну, короче, заканчиваем серию. И удачи. Ну, Всем пока. капец. Всем пока-пока. Подписывайтесь на канал Огненная пуля. Всем пока-пока. Завтра увидимся. Все, красавчик. Теперь монтаж. И